Так, у нас сегодня в гостях Саня Алиев. Саня, ну вчерашний матч у меня только такие ощущения, знаю, ганьба, без выхода. Что скажешь вообще? Ну, что сказать, я еще раз говорю. Все, что, что на данный момент, нам нужно с этим сейчас смириться. Какие футболисты, такой у нас и результат. Вот и все. Я еще раз говорю, да, идет в стране война. Если вы не умеете, вы технически слабые, то вы хотя бы выходите на футбольное поле и боритесь. Показывайте то, что вы одеваете футболку Динамо Киев и так без, э, бездарно выходить, тем более ты выходишь из раздевалки, ты уже проигрываешь 1-0. Но как такое может быть? Я этого не понимаю. Как бы так безвольно у твой час грали, что бы сделали, да, от лидеры команды? Я, бы не, представля... не представляю, что бы Михалыч бы с нами делал бы и просто. Мне было бы стыдно выходить бы на улицу, и чтобы меня кто-то видел. Ну, видишь, наше... сейчас такое поколение людей, сейчас такое поколение футболистов. Ну, видишь, еще раз могу сказать, раньше пили играли. Сейчас, видишь, не пьют. Лучше пускай начинают бухать, может, начнут играть. Ну, а взагалі, что чекаешь хорошего? Динамо с Кривбасом играет. Кривбаса на первом месте. Змогу там реабилитоваться. Весь игр без перемоги. Знаешь, я тебе сейчас скажу одно, сейчас с каждым соперником, где играет Динамо Киев, везде у них проблемы. Не имеет значения с какой командой, везде. Такого никогда в жизни не было. Еще раз говорю, такого никогда не было. Ну, еще раз говорю, остается только на данный момент с этим смириться. Что происходит в команде, я ничего сказать не могу, я не знаю, что там происходит. Ну, я думаю, что в скором времени, наверное, и руководство, и тренерский штаб что-то поменяет, и Люди будут, самое главное, чтобы, знаешь, чтобы люди не плюнули, и у нас и так война в стране, не плюнули и перестали ходить на, фу... на стадионы. Вот и все. Просто я понимаю людей, что я как болельщик, я никакого удовольствия не получаю от игры на данный момент киевского «Динамо». Одни расстройства, одни только расстройства. Ярмоленко, сын, Я, конечно, пускай я критикую їх, я и буду критикувати, потому що мені хочеться, щоб футболісти играли, показували результат, показывали хорошую игру. От і все. Кажу... Я слышу, що це за Єрболь, я Да, як думаю, його не вистачало в цій грі, якби він грав, щось могло змінитись? Я думаю, конечно, Андрюхин опыт, это только его появление на футбольном поле, я думаю, его опыт очень сильно бы помог бы. Не только в этом матче, но и в других бы тоже матчах помог. Ну, я не знаю, какая ситуация, знаешь, я не люблю вот это то, что делают, то, что выносят, как говорится, знаешь, это как семья. Ссору э, семьи, ссору из избы из, из выносить нельзя. Это должно происходить, какая-то там ссора. У нас сейчас одни разговоры идут, то, что Андрюха поругался там с Шавковским. Зачем это говорить? Кто это, кто это выносит? Я считаю, в первую очередь нужен, должен быть, быть результат и игра. А мы разговариваем, как говорится, о какой-то ссоре. Я честно не знаю, что, но я одно могу сказать, то, что Андрюха бы очень сильно помог бы команде. Тем более его опытом и его появлением на футбольном поле. Все, дякую тебе, Саня, велике за коментар. успехи, Пока.